ты чудовище. Ой, спи, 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 спи. Боже, на пол кровати это. Это чудовище вот это у меня. Ой, это монстр. Это тут вот этот такой красивый монстр у меня. Ой, да, на пол кровати. Ну, что ты чухаешься, ну, что ты чешешься, ну, что? Скажи, вот бессовестная, назойливая женщина разбудила меня. Так хорошо я спал. А она встала с этим скрипучим полом. Скажи, исправь полы сначала. Да, скажи. Ой, ты. Лапусик, лампампусик мой. Ай ты мой лампампусик. Лампампусик, кто ты? Лампампусик. Кто у нас лампампусик? Кто лампампусик? Ну ладно, ладно, все, не трогай, все. Что-то оно какое-то размазанное. А вот. Сейчас сфокусировано. Что-то плохо. Что такое? Может, надо что-то нажать здесь, понажимать? Чтобы хорошо снимало. Да, малыш? Ой, скажи, ничего ты не знаешь. Ой, ничего не умеешь. Как делать? Что? Ой, ужас. Скажи, да? Бессовестная женщина. Ладно, все, оставляю. Так лежал разваленный красиво. Опять я все испортила, да? Все время, скажи, она все портит, все вот. Да, вот. Понимаешь, я сплю, а она вот это вот идет и ой-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ну ладно, ты храпи дальше. Лапища вот эти вот. Ой, лапища. Ой. Ладно, все, спи. Спи. Угу. Играй, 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 играй. Давай. Так. Где он там? Подождите, подождите. Уважаемые зрители, не забудьте подписаться на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Вам не сложно и мне приятно. И, конечно, жмите на колокольчик, чтобы всегда быть в курсе всех новых видео. Всех благодарю! Играй, играй. Играй, играй. Играй, малыш, играй. Играй, что ты? С чего ты застеснялся, ты, стеснюська? Играй, молодец. Футболист ты мой, ой, ты мой Рональдо. Роналдо. Ты мой Рональдо, да? Давай. Что, нет, все, Рональдо устал. Устала. Алла. Вот. Давай. Не дает тебе покоя, да. Ой, ты крутопоп. Ой, ты крутись, ой, ты своей попкой, да. Шилопопкой. Все? Все, наигрался?
Кошмар, как конь здесь. По всей хате. Смотрите, друзья, достаточно бумага, лист бумаги, скомкать, кинуть. О! Играют! Понимаете, да? Вот. Ну, это такой, что он совсем играет. Ну, в основном с такими игрушками, вот с такими самодельными. Все? Все? Все, отдыхаешь, да? Хорошо. Всё. Ой. Собачка в зубы берет, приносит. Боже мой, осторожно, осторожно, еще убьешься мне здесь. Господи. Агрессор я оголделый. Что такое? Что тебе там воняет? Убирали мы. Что тебе там воняет? Ой, агрессор ты. Засранец. Так, чтобы мне еще такое вытворить. Чтобы мне... Так, ага. Это не то. Сейчас пойду посмотрю. Чудовище ты мое. Отшила попы. Ужас. Да, да, ты шила попой. Ты шила попой. Мне ж так неудобно. Конь. Ты конь. Боже мой. Что такое? Что такое? Что случилось? Скорей, скорей. Шеф, все пропало, все пропало. Клиент уезжает, гипс снимают. Все пропало. Иди сюда. Шеф, все пропало, все пропало. Гипс снимают, клиент уезжает. Чтобы прискакал конь. Ой, господи. Иди возьми, принеси мячик. Принеси мячик. Сюда принеси мячик. Скорее принеси мячик. Скорее мячик принеси.
И все. Мячик принеси. Говорите, принеси мячик, говорит. Ужас. Друзья, помогите. Лёлик, сос. Помогите! Спасите! А! Рональдо берет мяч и гол! Иди сюда. Принеси мячик. Это труба. Я с тобой уже тоже поехала. Я сошла с ума. Какая досада. Кошмар. Собачка. Хорошая собачка. Давай купим собачку. Артём, давай купим собачку. Смотри, хорошая собачка. Ужас, ужас. Все, отдыхать будешь?